Вітаю вас! На найближчу сесію міської ради виноситься питання про передачу комунальному підприємству міський сад нового майданчика, дитячого майданчика. Що це за майданчик і навіщо він вам треба? Доброго дня! Значить, дитячий ігровий майданчик, а котрому зараз річ, знаходиться за нами. Он принадлежит э, предприятию Лукас. Они его построили для того, чтобы привлечь посетителей в свое кафе. Теперь следить за ним, ухаживать за ним и зимой, и летом. Это есть всегда было накладно. Поэтому они решили свою головную боль перекинуть на головную боль Мельского сада. Кроме этого, из тех документов, которые предоставила действующая власть, данный игровой майданчик построен с жесткими нарушениями, всеми которыми только можно. И за этот майданчик у нас уже идет еще с 2024 года с сентября месяца, где я меському голове на отрез отказался и сказал, что принимать его не буду, потому что городскому саду это не надо. Вы не выделили ни изменения в штатном расписании, ни людей, которые будут здесь его доглядать, ни вид повидальная особа, кто будет смотреть за техникой безопасности, а это дети. И неоднократно были случаи, когда, играя с тут дети, под плохим присмотром родители падали и слава богу что закончилось все без серьезных травм. Поэтому э, я считаю, как руководитель коммунального предприятия Меський сад, что он не дотсиль сильно саду. Ну стоит себе этот объект и пускай стоит. Там есть еще вопросы по самому кафе. По территории, которая его э, прилегает. Там есть очень ряд больших вопросов. Я предупредил и сказал мэру, я готов принять на баланс игровой майданчик вместе с этим кафе. И мы вынесем на исполком, затвердим на сессии новое штатное расписание, где в нем будут повара, официанты и все остальное. Но если делать благотворительность, так давайте же уже будем делать ее. Зачем мне игровой майданчик, который будет у меня тягарем? А кафе, которое приносит прибыль Лукацкого, останется ему. Ну как-то так несправедливо, товарищи.